Компания Барто. Стихи для детей. Мишка. Уронили Мишку на пол, оторвали Мишке лапу. Все равно его не брошу, потому что он хороший. Бычок. Идет бычок, качается, вздыхает на ходу. Ох, доска кончается, сейчас я упаду. Слон. Спать пора. Уснул бычок, лег в коробку на бочок. Сонный Мишка лег в кровать, только слон не хочет спать. Головой кивает слон, он слонихе шлет поклон. Самолет. Самолет построим сами. Понесемся над лесами, понесемся над лесами, а потом вернемся к маме.
лошадка. Я люблю свою лошадку, причешу ей шерстку гладко, гребешком приглажу хвостик и верхом поеду в гости. Грузовик. Нет, напрасно мы решили прокатить кота в машине. Кот кататься не привык, а прокинул грузовик. Мячик. Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик. Тише, Танечка, не плачь, не утонет в речке мяч. Зайка. Зайку бросила хозяйка. Под дождем остался зайка. Со скамейки слезть не мог, весь до ниточки промок. Thank you.
Козленок. У меня живет козленок, я сама его пасу. Я козленка в сад зеленый рано утром отнесу. Он заблудится в саду, я в траве его найду. Кораблик. Матросская шапка-веревка в руке, тяну я кораблик по быстрой реке, и скачут лягушки за мной по пятам и просят меня: «Прокати, капитан!» Флажок. Горит на солнышке флажок, как будто я огонь зажег.